почему азербайджанцы и все азиаты не храпят, и их жены за это любят? Потому что у них есть один классный, эффективный метод. Для этого тебе понадобится вот такой маленький, абсолютно обычный пакет. Можешь взять 5-копеечный. Берешь пакетик, у меня такой классненький. Берешь 3 зубчика молодого чесночка и пополам его нужно разрезать, чтобы сердцевинка была видна, она отдает максимальный аромат. Разрезаем и при этом кладем вот так в пакетик. Все 3 зубчика поразрезали, чтобы половинка отдала свои ароматы. В пакет положили. Не забываем, есть у тебя дома вата, либо диски, если ты пользуешься, мята, все ароматы, вот дыхание, ты будешь спать, нужно 4 капельки на вату, просто нужно накапать. И сюда же ее запихиваем. И ложим под подушечку, и все, храп уйдет, просто у тебя никогда его не будет. Пользуйся, сохраняй, не храпите.